Два клинических случая, которые меня особо порадовали за последний год. Вот. А второй клинический случай – это молодой человек 14 лет, который на 14 февраля решил побороться за сердце своей любимой дамы и получил, в общем, в драке ногой по лицу. В общем, повредились у него два фронтальных, две фронтальные единички, на 11 зубе у нас травматический периодонтит пластинки на 21 просто травматически периодонтит и 41 зуб, ну аккуратненько пронколовую часть удалили. Мы давали материалы МТА, и в результате через пять месяцев далее была вставлена та культевая складка и зуб покрыт коронкой. Ну, точно так же из 5 месяцев я считаю, что все замечательно прошло. Было. Следующий пациент это клинический случай номер два. Михаил 14 лет. На 14 февраля прошлого года Михаил постоял за сердце любимой дамы, в результате чего было получено травма через медицинскую область. ко мне. Yeah.